Молодец, шеф-повар, крутой канал. Поставь лайк, подпишись. Энакин, защищай Нутган Рея изо всех сил. Вот Тамбора мы уже Тамбора. упустили. Оби-Ван, я доложу адмиралу, чтобы он удвоил охрану возле каюты. Во-первых, ты говоришь, у тебя это, выдохи идут в микрофон какие-то такие, витрины, вот эти звуки, кинмастер, все, даже не буду спрашивать, какую программу все делал. Потом у тебя как-то, идет слишком дергано, но можно было сделать плавнее, и чтобы камера была на одном месте. У тебя камера трясется. Кеша, замолчи. Я сказал про тебя, что это моя любимая птичка. Ну так вот, все, молчи, сиди и радуйся. Вот, у тебя камера дергается, ты закрепи ее на штативе, чтобы она была неподвижна. И сам Энакин, чтобы он больше кадров. Больше кадров, это не в плане того, что он стоит на одном месте, а ты делаешь там 10 тысяч кадров на этот момент. Вот, то, что он двигается буквально по миллиметрам. То есть сейчас у тебя достаточно... всех сил. Вот там... По башке себе постучите. Вот. И за свет. Да. Типа, надо как-то так делать, чтобы засветов не было. Особенно на лицо. Можно бумагой пробовать, вроде как Кирилл пробовал, рассеивать, чтобы меньше, то есть, типа, вот этого всего было. Или как-то подбирать уже ракурс лампы ставить. Тамбора мы уже у тебя еще на заднем плане пластина такая, кстати. Оби-Ван, я доложу адмиралу, чтобы он удвоил... И кричать тоже, кстати, не надо. И можно было бы взять, кстати, разноголосую озвучку. То есть попросить там каких-нибудь друзей, одноклассников. Ну, в принципе, ладно. Охрану возле каюты. А вот это в разные стороны. Ну, что это? Адмирал, удвойте охрану возле каюты Нутган Рея. Вся анимация, то, что он дергается, или как? Так точно, генерал Скайуокер. Непонятно, что кто говорит. Вот эти дергания обрезал как-то так себе. Мог бы сделать... ладно. Так тоже, может быть, сойдет сейчас. Так точно, генерал Скайуокер. Удвойте охрану. Так. Хочу посмотреть это по кадру. Так точно, генерал Скайуокер. Удвойте охрану. Как-то ты сделал бы там, если у тебя, у тебя звук, как тебе объяснить, он у тебя сейчас идет, первая фраза шел прямо, а вторая фраза шел так отвернуто. Я думаю, на стриме это должно было быть услышано. Ты бы сделал там, чтобы он голову повернул. В принципе, хотя да, это вырезать надо будет каждый раз. Давайте вырезать дворян. Я что-то писали? У Энегина трип. Сейчас, подожди. Сделай обзор на попугая. Сделай обзор на соседа. Начало так себе. Ну ладно, сори за мат. А где ты смотрелся? Наверное, у меня оно скрылось, нет? А что будет, если крикнуть соседу себе по башке постучи? Я не знаю. Вот, у Энакина трип, я не знаю, что такое трип, и вот, или это микрофон. Так, в Лего есть микрофон. Это не микрофон, это этот, как его, не проектор. Короче, вы поняли, что это агрессивный лорд. Сиди и радуйся. Может быть. Тихо. Один выстрел, тут смотрите, вот это вот уже все. Но ты мог сделать, например, чтобы по чуть-чуть, во-первых, меньше... как объяснить? Во-первых, бери меньше размер кисточки. Это раз. Или там что-то делаешь. И делай линии, приближи, там, если ты делаешь в онлайн в фотошопе, как, например, это делаю я, просто тупо онлайн фотошоп пишешь и все, пользуешься. В классической версии, например, я делаю, потому что в новую я не освоил. И типа, посмотри мои анимации, выстрелы, в принципе, пока что нормальные. И делая их не такими кривыми, пытаешься приблизить максимально этот фрагмент, то есть, типа, чтобы экран был, прям вот приближенный. И... Сейчас обратно. Вот. И типа делаешь ровные абсолютно выстрелы, потом сохранил кадр, рисуешь от этого выстрела, который уже был следующий, предыдущий стираешь, то есть так вот аккуратно, чтобы у тебя как-то покадрово лазер летел. Типа хотя бы пару секунд можно было сделать, я думаю, в этом особо ничего сложного. Вот в этом сложного ничего нет. Активировать щиты. Опять вот в микрофон. Выдох.
Сори, но это смешно. Зачем ломать инструмент? Пространство! Там джедай! Вентрес. Как же я долго ждал этой встречи. Ну так рука. Ты мог сделать... Зачем они вот начали драться абсолютно без звуков, непонятно, и потом в этот момент они так медленно говорят. Сделал бы момент, как они вот это вот друг перед другом как-то остановились. Там типа, ну, сказали, например, какие-то вот эти вводные фразы. Накладывай звуки, ты наложил звуки выстрела. Использую, например, программу, я просто, например, могу говорить, да, там, какие-то вот сложные программы, как Adobe Premiere Pro и так далее, которые даже мне пока не подвластны, они платные. Я всегда говорю, например, бюджетный вариант, то есть бесплатный. Например, для выстрелов фоторедактор, вот этот вот Photoshop онлайн. Можно у Лего Crazy Motion посмотреть, как им пользоваться, он там прыжки он делает в его уроках. Я по его урокам, кстати, и научился. И в киностудии Windows Live просто накладывать, например, звуки, скорость. Все. И кадров. Тебе надо делать больше кадров. Каждое мельчайшее движение. Посмотри заграничные ролики, как они делают. Вообще посмотри, пообучайся анимации и делай, например, тесты. То есть, чтобы не было Встречи. подобного. То есть как-то фокуса нет, руки здесь, например, нет, фигурками можно обзавестись. То есть, да, я уже выхожу за рамки бюджетного материала, то есть, потому что на Алиэкспресс, это, например, можно на Алиэкспресс заказать, как я заказываю мини-фигурки, например, которые мне нужны, там, Таркина, Вентрес и так далее. Ну, но он же на телефоне, ты не видишь? Ну, блин. Я на странице Яндекса при запросе яй-яй. Ну, блин, ну на телефоне. Ну, все, вы не понимаете, это другое. Я тоже многое делал на телефоне. Ну, значит, блин, конечно, да, я знаю такой факт, бывает, что не у всех есть компьютеры, да? Хотя мне это до сих пор непонятно, как это, как так-то. Вот, хоть какие-то, хоть ноутбуки. Вот, ну, типа, в телефоне как бы можно найти тоже такой же, там как бы не важно, что именно был онлайн Photoshop, именно он сам. Можно что-то подобное, ну, то есть сам тип, как можно это, например, делать. То есть это такой передвигать. The World Lego Animation. Привет, оставайся, я тебя оценю. Давно я тут не был. Давно. Вот, ну, я думаю, даже если он делает на телефоне, я тоже, знаешь, анимации снимаю на телефоне, в плане снимаю, да, монтирую их на компьютере, но все равно. Типа, думаю, хотя бы основную часть, центр, вот это покадровость анимации, мельчайшие движения, я думаю, он сделать на телефоне сможет. А вместо киностудии он может использовать, ну или ты можешь использовать, если ты здесь, или ну, то я тебе сейчас тут говорю, привет, да, ты здесь. Вот, Power Director тот же самый. Мальчишка, ты не... Мальчишка. Ну, они примерно одного возраста вроде как. Ну, звуки бы здесь не помешали. Ох. Оби-Ван. Камера опять же трясется и... Я упустил Вентрес. Непонятно. А Саш Вентрес, я надеюсь, Нудгенры в полной безопасности. Ну да, Графдук уж обычно вот так и говорил. Вот таким голосом вместо его баса какого-то, да. Да, мой учитель, но есть одна проблема. Я не знаю, где он. Как это не знаешь? Вентрес! Даю тебе последний шанс. Не найдешь Ганрея, найду тебе замену! Ну, блин, я же говорю, опять же, больше кадров. Мне больше практически сказать нечего. Камера закрепить, и делаешь более плавные движения. И приближение здесь тоже можно было, кстати, сделать более плавным. Обрезал некрасиво. Ну, не обрезал, да. Космос сделал. Здравия желаю, генерал Скайуокер. Ваше Ну, здравия желаю, не подойдет для Звездных войн, не тот стиль. задание успешно выполнено. Мое следующее задание — отправься на разведку. Так точно! Ну, немного
Да это же Нутганрей. Алло, алло, штаб, Алло, алло, ну может быть прием? я нашел Нутганрея. Попал.